Можно недвижимость поднять? Спасибо. Коль, ты чё? Ничего, спокойной ночи, спать буду. 12 дня на часах. Я-то в 5 встал. Зря, как выяснилось. Че, может быть, и не зря. Отвали, я сплю. Коля, ну если так хочется тебе рыбы, давай я тебе консерву открою. Наташа, я хотел не рыбы. Я хотел на рыбалку. Мы как дебилы с Сергеем Геннадьевичем встали в 5 утра, сложили все это добро в машину. Уже почти отъехали. Тут вылетает этот дракон из подъезда. Коля, ты у меня по гороскопу рыба? Ты специально сейчас, что ли? Тут пишут, у рыб завтра неблагоприятный день. Ну а чем благоприятный? Это с тещей на даче. О, у меня благоприятный. Это как так? Ты же тоже рыба. Тут у мужчин и женщин по-разному просто. Это что такое за журнал? Женский мир.